Всем привет! Я рад вас приветствовать на нашем канале. Мы занимаемся ремонтом автомобилей концерна Great Wall Motors. В сегодняшнем видео у нас будет Great Wall Hover с дизельным мотором 4D20 со следующей проблемой. Сожгло поршень на 4-м цилиндре. Изначально ребята просто хотели привезти мотор, чтобы мы его сделали, собрали и отдали им. Но у них не получилось там открутить коробку, бублик, и в итоге они, приволокли машину к нам. Ну, а что же там было? Давайте посмотрим. Что ж, ребят, вот у нас еще один пациент. Ховер 5 дизельный, 4D20. Значит, пробега что-то 220, что ли. Уже ремонтировался. Ну, не двигатель, меняли головку. Приехал к нам вот в таком состоянии, уже в полуразобранном. Дальше ребята просто его тупо не смогли разобрать, потому что не было ямы. Они хотели привезти нам чисто мотор, но не получилось у них его снять. Вот, значит, что у нас здесь? Здесь мы имеем вот такую картину. Расплавило поршень. Здесь еще вроде более или менее, но видно по поршням, что масло в цилиндрах было. И попадало его здесь достаточно прилично. По кону. Да, его здесь уже нету. Прихваты. Вот. Значит, теперь наша задача снять. Просто скажу, что машина эта ремонтировалась ранее где-то в клубном сервисе, меняли голову. И, собственно, вот в таком виде это все приехало к нам. Первое, на что я обратил внимание, естественно, на прокладку ГБЦ. Прокладка ГБЦ, ну вот, херня полная, закос под оригинал. Когда мне сказали, сколько она стоила, я очень долго смеялся. По турбине здесь уже все плохо. Он люфт сумасшедший, и продольный, и осевой. То есть сейчас мы приступаем к излечению двигателя. Ну, а там по ходу движения я все расскажу. В общем, пока сижу, разбираю. И вот мне что не нравится. Фильтры, вот я его взял в руки. То есть после масла он что-то ничего не весит. Прям вообще. Надо его распилить, посмотреть, что это вообще за фильтр такой. Без обозначений, без всяких и прочего. Как и обещал, фильтр я это распилил. И ничего хорошего я здесь не вижу. То есть, вот. Ну, это не фильтр, ребята. Вот эта вот мембранка. Это какой-то атаз, блин. Ну, что это такое? Что он там фильтрует-то? Сделано пакистанцами в подвале, блин. Ну, в общем, содрали поддон, как я и думал. Здесь фольга, потому что хозяин сказал, что турбину ремонтировали, ну, что-то 1020 назад. И вот за 20 тысяч как бы появилось вот такое вот. То есть начали сыпаться вкладыши. Видите, все блестит. Здесь вот видно потеки блестящие сейчас. Вот они прям, полосочки идут. Ну, в маслоприемнике вроде ничего такого криминального нет, но масло такого сероватого оттенка. То есть здесь уже, ну, вот можно видеть. Может быть, это, конечно, сейчас я пока поддон сдирал. Ну, на самом деле не суть. В общем, сам факт того, что здесь уже пошел процесс разрушения. И, в общем-то, залезли мы сюда, скажем так, вовремя. То есть, вот так как машина стояла долго, да, то есть все это успело отстояться. Здесь мы видим прям пятна. Вот пятна. Вот пятна текли. То есть, ну, что-то здесь уже начало сыпаться. Сейчас мы, говорю, доберемся до вкладышей и узнаем, что же конкретно у нас начало сыпаться. Сейчас разбираем головку, которая здесь была отдельно. Да, она уже снята. Вот здесь по тарелке клапана видно, что клапан... Сейчас. Макро дурацкая. Здесь по тарелке клапана видно, что клапан... Втирался прям в ГБЦ. Прям жестко втирался, потому что выработка такая. Это ладно. Здесь то, что с 4-го цилиндра
он уже вот такую форму имеет. То есть он неровный. И если их сейчас начать править, они будут очень тонкие. Они просто либо отвалятся, либо прогорят. То есть клапана под замену. И клапана, как вы можете видеть, они даже цвета разного. Хотя такого быть не должно. Они одинакового цвета, все клапана идут в оригинале. То есть здесь и клапана, хрен пойми от кого и от чего стоят. Ну, я догадываюсь, что это за клапана. Это по 200 рублей, которые клапана, самые дешевые, которые только могут быть. Ради интереса можно, конечно, проверить магнитом, но я даже проверять это не буду. Все равно клапана в помойку. Вот я снял шатунный бугель с 4-го цилиндра. Мы можем наблюдать здесь вот такую картину из металлических вкраплений. То есть вкладыш начинает разрушаться потихоньку. Как бы сам коленвал в нормальном состоянии. И вот здесь первый, например, да, также видите, он уже пошел крошиться потихоньку. Ну, то есть я думаю, что 3-й, 4-й, при всем при том, что это не нагруженные вкладыши. По нагруженным вкладышам мы с вами пройдемся, когда извлечем поршни отсюда. Но я думаю, что там картина будет еще хуже. Вот я даже вам сейчас откину шатун. Вы можете видеть, да, там уже медная прослойка на вкладыше. Там тоже. Да, то есть нагруженные вкладыши, естественно, страдают больше. Ну, я говорю, сейчас мы разберем. Будет вам более наглядно. Сейчас снял масляный насос, маленько его ополоснул. Что я здесь вижу? Насос новый, заказывался у меня, я не помню, когда там, 2 года назад заказывали, год назад. И вот мы можем видеть, что уже пятна контакта, то есть за счет того, что идет износ общий, идет и износ по маслу насосу. То есть шестерня, вот она вся блестит, ротор весь блестит. То есть и также имеются, вон, можно, блин, макрос дурацкий включился опять. Сейчас. Ну давай, переключайся. Что-то не хочет. Ну, в общем, блин, вот здесь уже по ротору тоже идет износ. То есть ставить повторно этот насос, ну, я бы не стал, честно говоря, на свежеоткапиталенный мотор. Итак, вот коленвал я снял. Что мы тут видим? Вкладыши пошли разрушаться. Вот здесь еще какой-то ошметочек металлический торчит. Он прям даже не вынимается. То есть здесь канальчик должен быть. Вылезла эта штука. Вот улетела. А вон она поблескивает. Вон кусочек. То есть забило каналец и пошло. Вот вкладыши. Видите, в каком состоянии. И они здесь уже, ну, держатся даже плохо. То есть их начало деформировать. В таком прекрасном все это состоянии. Видите, в раковинах. Вот. Ну, как я и говорил, вкладыши шатунные. Сейчас свет убавлю. Ну, как получится. Вот они, вкладыши шатунные. Это у нас первый цилиндр. Второй. Ну, оно все здесь одинаковое по выработке. Вот он. Вот третий, кстати, скоро бы развалился. Потому что он пошел лопаться. Вот она, трещина. Ну и вот, пожалуйста, 4-й. Как бы я не удивлен. Наличие стружки всегда говорит о многом. Поэтому, когда сливаете, обязательно смотрите, что у вас сливается в конце. Когда масло сливаете. Смотрите, что у вас сливается в конце. Потом здесь по постели. Ну, такая же история, в общем-то. Не лучше, не хуже. То есть уже такой. Вот первый цилиндр. Вот как раз где у него... А, нет, это 4-й, извиняюсь. Первый-то вот он. Ну вот у него начало потихонечку жрать вкладыш коренной. Ну, в принципе, по коленвалу-то здесь, ну, конечно, мерить надо. Но криминала я здесь не вижу. Скорее всего, его и здесь как бы и нет. Надо будет просто промерить коленвал, помыть сейчас его хорошенько, померить. Но я думаю, что здесь ничего критичного не будет. Соберем это все на номинале и поедет это дальше. Мы извлекли поршень из 4-го цилиндра. Ну, понятно, поршень начало плавить, вот он, естественно, весь и потек.
Вот она, все изодрано. Ну, как бы, к 4-му цилиндру я ничего, особых иллюзий не питал, что там будет что-то нормальное. Надо будет проверить, сейчас разобрать шатун, промыть их и проверить, что там со втулкой шатуна. Если она нормальная, тогда собираем и едем дальше. Блок у нас готов. Сняли у нас 8 соток с блока. Здесь это я сейчас промывал, это все еще будет протираться. Хон сделали, естественно, поршни отторцевали. Сейчас мы приступаем постепенно к сборке. Коленвал у нас отполированный, с ним все у нас хорошо. Значит, сейчас постепенно, потихоньку, помаленьку мы будем все это чудо собирать воедино. Вот тут приступил к сборке блока и, значит, выявил такую штуку. Да, вот у нас масляные форсунки идут. Внутри форсунки клапан. И вот эта вот форсунка, которая стояла вот здесь на 4-м цилиндре. И когда я начал промывать, обычно я вот сначала в ультразвуке все это купаю, а потом беру очиститель карбюратора или что-нибудь такое, под давлением начинаю промывать, продувать. Так вот здесь не продувается. То есть клапан здесь не работает. Или здесь что-то внутри забилось. То есть, поэтому форсуночку сейчас поставили бэушную, но она 100% рабочая. Поэтому, как бы вот, бывает иногда и такое вот. В общем, коленвал я уже здесь прикрутил, все крутится легко, нигде не закусывает. То есть, ну а сейчас вот собрал поршневую. Поршни, как вы можете видеть, немножко у нас отторцевали. Ну, здесь немножко прям сняли. Сейчас откручиваю штуны и начинаем установку двигателя. Ну что, ребят, мотор собран. Ну, точнее говоря, блок собран. Здесь уже установил все, что мне сейчас необходимо будет. Останется снять со стапеля, одеть, поправить сальничек, надеть маховик. Сейчас я найду датчик детонации, тоже прикручу его. Эту трубку я буду в конце прикручивать, чтобы она мне сейчас не мешалась. Люди вот тоже разбирали. Блин, ну хоть бы заглушки одели. Я сейчас промою, аккуратненько одену, чтобы грязь туда не попадала. Ну, а так, собственно, говорю, все собрали. Здесь осталось, собственно, все это водрузить обратно вот туда. Заодно я бы, наверное, поменял бы уже подушки. Ну, как минимум вот эту, потому что она уже надорванная. Хотя, так вроде не особо, блин. Ну, ладно, мы тогда их трогать не будем, наверное. Оставим это как есть. Сейчас единственное, что их только ослабить надо будет, чтобы поставить на место. Заодно замыть вот там коробку вот от этой всей грязи. Потому что это, ну, фу. Ну и, я говорю, тогда все это внедряться сейчас будет. Сейчас вот притягиваем постель распредвала и наблюдаем вот такую замечательную вещь, блин. То есть при вкручивании болта отваливается вот кусочек. И вот здесь мы можем видеть, что какой-то... Блин, сейчас... Макро это долбаное. Что какой-то нехороший человек уже сажал эту вещь на герметик. Ну, как бы течь-то не будет отсюда. То есть здесь, потому что ухо вот это ухо целое, то есть болт притягивает. Но просто какой же это идиот так сделал, мне прям вот очень интересно. Ну, если учесть тот факт, что вот здесь вот долбили постель так, что, блин, выломали, ну не выломали, а размяли алюминий до такого состояния, ну, здесь очень профессиональные люди работали, блин. Можно же было сделать вот сюда отверточкой ударить, под низ отверточку и кияночку. И все это отстреливает вот здесь, и вот здесь все это отстреливает на ура, блин. Но нет, мы пойдем по пути наименьшего сопротивления, блин. Ну, по факту вот он уже запущен, сейчас прокачаем. Работает ровненько, тихо. Без каких-то посторонних шумов. Ну, хорошо. Сейчас мы его прокачаем и будем все это собирать воедино, потому что здесь все это вот так вот. Зачем-то ребята снимали интеркулер. Ну, наверное, помыть хотели. Мы его помыли, в общем-то. Ладно, бог бы с ним. Итак, автомобиль, как вы можете видеть, отремонтирован. Все, ребята уехали. Звонят буквально чуть ли там не раз в 2 недели. Скажем так, отчитываются, докладываются, что, говорит, все нормально, все ездит, все хорошо. Что значит, почему вообще происходит проворот вкладыша?
как правило, да, это льющие форсунки, льющие в подачу. То есть избыточная детонация, естественно, увеличивает нагрузку на шатунно-поршневую группу. Ну и первым, естественно, кто будет страдать? Вкладыши, потому что они мягкие. И здесь просто у него получилось так, что форсунка в 4-м цилиндре лила в 1,5 раза больше, чем она должна, поэтому она и сожгла поршень. Просто слишком большая подача топлива в цилиндр тоже вызывает слишком высокую температуру в этом же цилиндре. И, естественно, она просто сожгла этот алюминий. И вот, собственно, и почему так и получилось. Ну, а на этом все. В принципе, я говорю, в видео я постарался вам все прям досконально показать. И я думаю, что у меня это получилось. Если вам понравилось это видео, ставим лайки, пишем комментарии, подписываемся на канал. Колокольчик прожамкивайте, чтобы быть в курсе всех наших новых видео. Всем всего хорошего. Пока-пока.